Я душе своей говорила: не спеши. Но ведь туда нельзя. Не послушала, угодила в свой капкан, заманив меня. Я сказала ей: ты не сможешь. Лучше сразу остановись. Только боль свою приумножишь, но она все взлетала ввысь. Я сказала душе: довольно, по течению легче плыть. А в ответ мне душа спокойна: для чего же тогда мне жить? И сказала: с огнем играешь, я тебя от беды запру. А она: сама ведь знаешь, без любви я и так умру.